Вот Мамбиев, например, считал, хотя он был уже очень немолодой человек, но каждое лето он просил молодых художников, друзей, вывозить его на пленэр, потому что в мастерской глаз замыливается, рука ленивая, берет привычные сочетания. А когда ты хотя бы на один день выехал на пленэр, вдруг глаза распахиваются, и природа никогда не повторяется, и ни один художник не может, ну, повторить, скажем, даже зелень листочка или желтизну, потому что это всегда другое, живет в воздухе, в пространстве.